Здравствуйте, с вами канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам о правилах ухода за зубами кошки. Уход за зубами – обязательная процедура при содержании любой кошки. Если не следить за состоянием ротовой полости животного, у мяукающего любимца могут возникнуть проблемы не только с зубами, но и с пищеварительной системой. Каких правил стоит придерживаться при уходе за зубами кошки? Попробуем разобраться. Регулярный осмотр ротовой полости животного – первое правило в уходе за зубами кошки. Проводить осмотр специалисты рекомендуют один раз в неделю. Особое внимание при нем нужно обращать на цвет зубной эмали, запах изо рта, наличие пятен, состояние десен животного. У здорового питомца эмаль обычно бывает белого или кремового цвета с желтоватым оттенком. Слизистая оболочка десен розовая, без трещин и кровотечений. Слюнотечение не повышено. Также помимо домашнего осмотра кошку нужно водить раз в полгода на осмотр зубов к ветеринару. Периодическая чистка зубов кошки – еще одно правило. Перед чисткой необходимо обязательно показать животное специалисту. Разным питомцам нужна разная частота гигиенических процедур. Все зависит от индивидуальных особенностей кошки. Ветеринар посоветует, как лучше проводить процедуру чистки зубов вашего питомца, какую зубную щетку, зубную пасту лучше при этом использовать. Кстати, вместо чистки зубов кошке можно давать пожевать специальные таблетки, но возможность их применения также нужно согласовать со специалистом. Правильное сбалансированное питание – третье правило в уходе за зубами кошки. Рацион питомца обязательно должен содержать железо, магний и кальций. Эти полезные минералы препятствуют образованию зубного камня и накоплению отложений на зубах животного. Также нельзя забывать о витаминах. Добавление в рацион питомца специальных лакомств – четвертое правило. Такие лакомства содержат витамины и помогают предотвратить болезни зубов и десен. Для профилактики различных заболеваний своего питомца в зоомагазине можно приобрести специальные колбаски, рулетики, палочки, подушечки. Также можно давать кошке периодически специальный лечебный корм. Таковы основные правила ухода за зубами кошки. Приучать к гигиеническим процедурам питомца необходимо с самого детства, чтобы во взрослом возрасте с их проведением не возникало проблем. Хороший уход за зубами кошки – залог здоровой и необремененной проблемами с ротовой полостью жизни питомца. О других полезных правилах содержания домашних животных вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!